Детский сад «Ягодка» приглашает своих детей на прогулку в лесной уголок. В детском саду «Ягодка» растут высокие, роскошные, вечно зеленые ели, а растут они здесь очень давно. Ой, мне кажется, здесь кто-то есть. Ой, дедушка, здравствуйте. Вы кто? Здравствуйте, я старичок-лесовичок. Я пришел, чтобы пригласить вас в путешествие. Путешествие? Это же так интересно. А куда мы с вами отправимся? Отгадайте загадку и узнаете, куда мы с вами отправимся. Он большой, густой, зеленый, представляет целый дом. В нем найдут приют и птицы, и зайцы, и волки, и лисицы. А еще растут цветы, ягоды, грибы, разные кусты. Молодцы, вы правильно догадались. Это лес. Лес – это огромная фабрика кислорода, необходимая всем живым организмам. Лес – это дом для огромного количества зверей, птиц и насекомых. Приходя в лес, мы попадаем к ним в гости. И вести себя надо, как подобает гостям. Не ломать кусты и деревья, не разжигать костер, не шуметь и, конечно же, не мусорить. Ходить надо по тропинкам, чтобы не вытаптывать траву. Ведь один человек оставит в лесу след, сотня – тропу, а 1000 – пустыню. Хвойный лес. Это вечно зеленый лес, состоящий из хвойных пород деревьев. Здесь растут сосны, ели, пихты, лиственницы и кедр. В таком лесу всегда сыро и сумрачно, так как свет плохо проникает сквозь могучие кроны. Здесь грубая почва и почти нет растительности. Из-за недостатка света кусты здесь не приживаются. Хвойные деревья выделяют большое количество эфирных масел, которые убивают все микробы и бактерии. Поэтому воздух в хвойном лесу чистейший, и дышится здесь очень легко. Основные жители таких лесов – это белки и зайцы. Лиственный лес. В таком лесу растут березы, липы, дубы, осины, вяз, клен, бук и ольха. Также здесь можно увидеть множество кустарников – калину, облепиху, черемуху. Лиственные леса безумно красивы осенью, когда они раскрашиваются в 1000 разных цветов. Основные жители таких лесов – это кабаны, лоси, волки, лисы, медведи и многие другие животные. Интересным и увлекательным оказалось наше путешествие по лесам. Хорошо, что не заблудились. Спасибо тебе, старичок-лесовичок. И мне понравилось с вами путешествовать. И потому я хочу предложить вам, дети, нарисовать рисунок леса и прислать его на сайт детского сада. А на этом мы говорим вам До свидания.